Всем привет! Поделюсь с вами интересным отзывом. Мой ребенок трехлетний пришел с детского сада с признаками простуды. Что я сделала? Каждый час я капала ЭПАМ-7 и ЭПАМ-900. Закапала 3 капли под язык. Час прошел, закапала. Час прошел, закапала. И на ночь сделала тонкую нос при помощи корень бальзама широкого спектра действия. На утро ребенок проснулся без признаков простуды. Вот такие чудо-средства. Цена им всего лишь 270 рублей.